Guten Tag. Es freut mich, dich zu sehen. Hola, buenos dias. Buongiorno. Bonjour, mesdames et messieurs. Рад приветствовать вас, дорогие друзья. Если я начал свое мультиязычное обращение на этом видеоролике таким образом, это значит, что я хочу пригласить вас на межязыковую и многоязыковую конференцию по обучению иностранным языкам, которая начнется 18 июня 2013 года. Дорогие друзья, на канале Реальный Французский мы привыкли слышать только настоящую французскую мелодику. Мы привыкли к настоящим французским звукам. Но изучение иностранного языка не останавливается на французском. С помощью этого трамплина, если наш язык первый французский, это не так часто, но тем не менее, можно вспарить в небеса и осваивать огромное количество иностранных языков, потому что ничто не так сильно не укрепляет нашу цивилизационную лингвистическую структуру, как французский язык. Однако методик, техник, практик и технологий обучения существует огромное множество. Они разные, они эффективны настолько, насколько может каждый человек их принять. Как-то давно меня спросили, а есть ли у вас персональная методика по обучению иностранному языку? Это было на самом крупном в России сайте репетиторов. И я, конечно же, сказал да, потому что до этого на программе обучения, на практике в университете я специально разрабатывал методический материал, у меня тогда их было 10, и я сшил себе одну большую компиляцию из разных разработанных мною на практике обучения студентов иностранного вуза и факультетов иностранных языков методику. И позже, применяя ее же на практике, как в рамках самого крупного сайта репетиторов России, так и в иных обстоятельствах, я понял, насколько она не была эффективной, настолько же не были эффективными другие авторские методики, которые были на сайте. И все почему, я не боюсь заявлять, это революционно, потому что не человек, то ему необходима новая, принципиально совершенно иная методика. Имеется в виду, что каждый человек индивидуален. Каждый человек настолько отличается от другого человека, что и авторское пособие, которое нужно использовать для эффективного обучения, должно называться его именем. Иного варианта прагматически эффективного обучения, кого бы то ни было, не существует. Именно поэтому сейчас на этом видео я рад пригласить вас на конференцию, где будут предложены многообразные, самым разным образом предложенные и самым эффективным образом продуманные методики, проверенные временем у каждого из преподавателей. Кому-то ближе освоением языка радикально революционным способом, схожим с методом цыган, заброса детей в воду, выплывет, не выплывет, Бог дал, Бог взял. Кому-то понравится методика обучения через развитие интеллектуально-мнестических функций, когда человек запоминает массу слов. И с помощью этого он может изучать огромное количество языков и вообще эффективно учиться, не только иностранному языку. Кому-то понравятся веселые и интригующие уроки с шутками, прибаутками, с баснями, с небылицами на английском и ином языке. Кому-то понравится методика классическая, но преподнесенная на новых инструментах обучения. Дорогие друзья, сегодня я хотел бы сказать следующее. То, что раньше называлось лингводидактикой или наукой по эффективному обучению языку, исчерпало себя. Сегодня эмпирическим или опытным путем мы понимаем, что только индивидуальное обучение, психологически направленное на учащегося, может достигнуть эффективности. Именно поэтому во многообразии формул по преподаванию имеет место такая конференция. Конференция, где каждый может принять участие бесплатно, где у каждого есть возможность обратить внимание на то, что ему интересно в обучении иностранному языку, и понять для себя, что сейчас в эре информационных технологий, в интернет-эре, в эре глобализации есть право на быстрое, эффективное и безальтернативное освоение любого нужного иностранного языка. Кому-то покажется, что иностранные языки вообще не нужны, и это видео попало на ваши глаза случайно. Ну что ж, дорогие друзья, просто посмотрите и полюбопытствуйте, ведь в любой момент онлайн-конференцию можно покинуть, и вход, и выход вас не будет обязывать к оплате. Вы просто посмотрите, правы ли люди, которые говорят,
что в 21 веке нужно уметь общаться хотя бы на каком бы то ни было языке, а в наше время некоторые специалисты утверждают, и я в частности, здесь я присоединюсь к лингвоспециалистам, говоря о том, что язык нужно знать не в одиночестве и даже не в количестве 2. Сейчас возможность для обучения языка в таком количестве, что можно разговаривать с любым человеком в любой стране, изучив его язык предварительно на уровне достаточном для коммуникации. И уж потом, если возникает желание, разговаривать с людьми на уровне, достигнутом до отметки точки невозврата, когда вы общаетесь на языке и никогда его уже не забудете. В свою очередь хочу сказать, что конференция, еще раз напомнить, в третий раз, так это по-русски традиционно начнется 18 числа, 18 июня этого года. Записаться можно будет по ссылке, которую я сейчас приложу. Сейчас прямо над моей рукой находится эта ссылка, пройдите по ней и зарегистрируйтесь в 2 этапа, в 2 шага. Выберите время, когда вам удобно присутствовать для того, чтобы присоединиться к широкой аудитории людей, которые уже 2-й сезон подряд будут слушать, как можно сейчас изучать иностранные языки и активно принимать участие в этой конференции и посредством онлайн-коммуникации через чат и комментарии. 20 июня в 21 час по московскому времени, еще раз, 20 июня в 21 час по московскому времени состоится рандеву с реальным французским. Сейчас я говорю про себя. Дорогие друзья, le français réel для всех, кому не безразлична французская культура, кто любит французский язык даже на уровне своего русского словаря, потому что 30% слов французского языка уже есть в русском в виде калек, выражений, словосочетаний, предложений, фраз, и даже отдельных высказываний, звучащих в целостном французском варианте типа «c'est la vie». Естественно, добро пожаловать для изучения французского языка на онлайн-конференцию. Я расскажу, как это делать так, чтобы французский был не только необходимостью, и французский был не желанием присовокупиться, присоединиться к французской культуре и не состоянием облегчения после очередного урока, а французский, который изучается с удовольствием, прямо в процессе, прямо на уроке. Французский, который дарит коммуникацию и открывает возможность для общения с франкофонами уже с первых занятий. И не просто изучение языка с целью говорения, изучение языка с целью развития, восприятия иным образом окружающего мира. Это возможно посредством изучения любого языка, если он правильно преподнесен. Именно о том, как делать это не просто корректно, не просто правильно, но и эффективно, а параметр онлайн-конференции задан именно так, эффективно. Именно поэтому будет возможность рассмотреть, что эффективно для каждого из вас. Время, отведенное на иностранный язык, гораздо меньше, чем жизнь, которую многие потратили на изучение языка. Я начала изучать французский язык со школы, но для того, чтобы говорить на французском, как я, часто меня спрашивают, как это сделать, необходимо не столько времени, сколько я потратил, начиная со школы, продолжая университетом и поныне тренируя учеников. Вообще, хочешь научиться предмету, поди его преподавать, не обязательно стать преподавателем, чтобы говорить на языке, и чтобы увеличить свой уровень взаимодействия с иностранцем до состояния, при котором вы никогда не забудете этот иностранный язык. Для этого нужно просто сделать один шаг, ведь дорогу осилит идущий, и для того, чтобы пройти на высотное здание, не обязательно сразу увидеть всю лестницу, достаточно просто увидеть первую ступеньку, которая открывается перед нашим взором. Дорогие друзья, сердечно приглашаю вас на онлайн-конференцию, всероссийскую конференцию всех людей, которые понимают по-русски и хотят обучиться иностранным языкам, с многообразием экспертов самого разного уровня и самых широких взглядов на обучение иностранному языку. Шаблонов, стереотипов, штампов, клише вы не найдете этого. Вам предложат языки на самых разных методиках, и те, которые увлекут вас, те, которые понравятся и заслужат вашего доверия для того, чтобы вы шли по ним. Добро пожаловать на обучение иностранному языку на новом уровне с международной всероссийской конференцией Global Lingua или Let's Speak на соответствующем сайте. Еще раз показываю, как можно пройти по нему и сделать небольшие 2 шага, чтобы зарегистрироваться. До скорой встречи, дорогие друзья. Счастливого дня. Учите французский.